Плюсы Лады СВ Кросс, в отличие от ваших сраных, китайцев. Смотрите, вот здесь вот снег, смотрите, как сделано. Ничего не забивается, дворники работают. Ну красота нашим, инженерам, респект вообще. Смотрите, пороги как отделаны, красотища. Вместительный багажник, посмотрите, туда влезает просто. Ну просто, вот наши инженеры в этом плане молодцы. И запах, никакого китайского нахрен запаха. Ну супер просто.